Доктор, моего ребенка выписали из больничного в сад. Он все еще кашляет. Можно ли нам посещать детский сад? Ответ – да, можно. После перенесенной инфекции ребенок может кашлять длительно. Если он при этом не заразен и не мешает окружающим, он может посещать детский коллектив. Почему кашель может задерживаться? Это может быть как особенность течения вирусной инфекции, некоторые ОРВИ текут длительно, так и особенность конкретного ребенка, например, его иммунной системы или дыхательной системы. Если после осмотра врач разрешил посещать вам детский коллектив, вы можете делать это спокойно.